Сегодня я вам расскажу, как разжечь костер в лесу или также на полянке какой-нибудь. Если, вы заблудились. Первый способ такой простой. Конечно, я вам расскажу еще немало способов, но есть их существует больше. Но я расскажу для меня простых. Первый способ — нужна лупа или очки для людей с плохим зрением. Так, нужно взять лупу, или очки, положить траву сухую, сено, там уже засохшую траву. В крайнем случае уже можно положить маленьких веточек. Можно нет, листья лучше не надо. Веточек обычных, маленькие. Нужно поймать лупой солнечный лучик и направить его на ветви, сухую траву, как я говорила, или на сено. И тогда получится нагревание. Этот нагревательный процесс разожжет сам костер. И тогда уже у вас получится первый нагревательный дым пойдет, еще подержите чуть-чуть, и пойдет уже сам огонь. После этого уже подкладывать сперва веточки, а уже потом, когда разгорится костер, можно подкладывать большие дрова. Второй способ, он уже потяжелее. Нужно взять палку и одно небольшое бревнышко. Сделать в бревнышке маленькую прорезь, сунуть туда палку и обмотать один раз на палке веревку. Тогда получится. Нужно сунуть эту палку в эту дырочку, и у вас получится, что палка встала в этой дырочке. Подложить к этой дырочке поближе сухой травы или что вы хотите, чтобы был сухой. Ни в коем случае уже дровишки, потому что здесь тяжело.